Доброе утро, Республика! Начинаем новый день. Вместе с вами Руслан Ачиров и Вероника Тантосова. Рада начать этот день вместе с вами, поделиться хорошими новостями. Напоминаем, что всегда на связи, а это значит, у нас в телеграм-канале последние новости, прогноз погоды, все самое интересное, поэтому подписывайтесь обязательно. Также напоминаем, что мы ждем на электронную почту «Утро Якутии» все самые интересные видео, ваши сюжеты, ваши, может, оригинальные посты. Все это будем публиковать либо в телеграм-канале, либо даже покажем в прямом эфире, чтобы это увидела вся республика. Ну а начнем мы сегодня с видео, которое в эти дни активно гуляет, да, если так можно сказать, по всем нашим мессенджерам и соцсетям. Мы тоже считаем, что оно достойно вашего внимания. Правда, где снято это видео, мы точно не знаем, но утверждается, что в Якутии, судя по толщине снега, скорее всего, это может быть какой-то южный район. Вот, в этом видео мужчина не испугался сугробов и не остался равнодушным к беде маленькой косули, застрявшей в снежном плену, и даже протоптал ей тропинку, чтобы она могла выбраться. Вот сейчас на кадрах вы видите, как мужчина сначала сопровождает косулю, которая застряла в снегу, ну а затем уже на финальных, да, можно сказать, метрах протоптал тропинку на опушку леса. Не каждый полезет, согласись, в сугробы, чтобы там по колено в сугробы-то большие, протаптывать кому-то дорогу, чтобы животное выбралось. Поэтому большой респект мужчине. Поэтому такие видео присылайте, обязательно поделимся. В общем, молодец. Это, правда, я не здорово. думаю, что он себе аплодирует, да? Я думаю, что мы ему аплодируем. Да, мы ему аплодируем. Он, я думаю, подгоняет косулю, чтобы она быстрее выбралась, не испугалась и не пошла в другую сторону со страха. Ну, надеемся, что скоро эти сугробы растают и наступит настоящая весна. Ну, а по народному календарю сегодня Никитин день, праздник угощения водяного. Поэтому считается, что случайно облиться в этот день к счастью. Так что вот, можно даже немножко специально. А вот если вы давно кому-то хотели признаться в любви, то можно сделать это именно сегодня. Потому что если вы сделаете в этот день, то не расстанетесь с человеком никогда. Вот такое замечательное поверье. Ну а прямо сейчас расскажу, что у нас с погодой. В центральных районах сегодня минус 9, минус 16, в заречной группе 6-17 ниже 0, в южных 8-12 градусов холода, в Вилюйской группе от 0 до минус 4, в Нижнеленских 7 градусов мороза, в западных минус 5, плюс 2, в Колыму-Дигирской группе улусов 15-25 градусов мороза, в Янских 10-23 ниже 0. На северо-западе 1-8 градусов холода. Ну а в Якутске температура в 6 часов утра составила минус 15 градусов, атмосферное давление 751 мм ртутного столба, а вот днем температура просто сказочная, уже плюс 3, плюс 5. Весна наступает. Да, ну еще, конечно, радует то, что скоро уже будут у нас белые ночи, а солнце сейчас встает гораздо раньше, чем обычно. И я вот себя поймал на том, что когда не эфирная неделя, да, я просыпаюсь прямо очень рано, потому что солнце освещает комнату. Ну, на самом деле, просыпаться рано – это отличная привычка. Ну, в нашем регионе, по-моему, можно, начиная с этих дат, уже просыпаться хоть в 3 часа ночи. Ну, а прямо сейчас делимся последними новостями. Доброе утро, Якутия. Последние новости к этому часу. В республике планируется закрытие движения транспорта на сезонных автозимниках. Проезд будет запрещен через реки Лена, Алдан, Амга, Вилюй. Всего 23 автозимника. Среди них и, пожалуй, самый главный – Якутск-Нижний Бестях. В ближайшее время там появятся ограничительные шлагбаумы по обоим берегам. Напомню, исходя из погодных условий, работу переправы Хатас и Павловск продлили до 17 апреля. Однако водителям легковых автомобилей рекомендуется воздержаться от поездок в дневное время в связи с интенсивной оттайкой. В настоящее время на ледовых переправах республики в связи с потеплением образуется вода на льду, образуется колея, подъездные пути размыты, существуют сезонные риски провалов техники под лед, структура льда меняется. Основные усилия в период ледовых переправ, закрытие их, направлены на пресечение несанкционированных выездов.
Многофункциональная беспилотная авиационная система самолетного типа «Орлан-10» будет привлечена в этом году в ряде районов Якутии в ходе прохождения ледохода на реке Лени. Система действует на большом радиусе действия до 120 километров с возможностью передачи информации и до 500 километров в автономном режиме при температуре от плюс 40 до минус 30 градусов. При этом беспилотник может находиться в воздухе не менее 10 часов при максимальной высоте полета от Земли в 5 километров. Отличительная особенность комплекса – у него имеется передвижной пункт управления на базе автомобиля повышенной проходимости. Это позволяет расчету самостоятельно выдвигаться на заданный район работы, где имеются автодороги, в том числе проселочные, автономно выполнять полеты. Аэрофлот ввел новую услугу перевозки животных на соседнем пассажирском кресле в салоне самолета после завершения успешного тестирования. Сервис будет доступен на постоянной основе на собственных рейсах Аэрофлота и рейсах дочерней авиакомпании «Россия», выполняемых под кодом СУ. Новую услугу тестировали в течение 3 месяцев. Результаты показали, что она востребована у владельцев небольших животных и птиц. За это время было перевезено более 900 питомцев. Также по итогам тестирования были увеличены габариты контейнеры для перевозки животных в салоне класса «Бизнес». В республике насчитывается 26 племенных коневодческих хозяйств. Одно из них находится в Верхоянском районе, в селе Адыча. Хозяйством с 2002 года руководит Владимир Чириков. Сейчас в племенном хозяйстве держат более 200 голов. Верхоянские лошади, выросшие в экстремальных условиях, отличаются особой стойкостью, крепкостью, мягким темпераментом и высокой продуктивностью. Масса тела составляет более 500 килограмм, рост в среднем 145 сантиметров. Уникальные лошади Севера с 2019 года находятся под наблюдением российских ученых. Они проводят генетическое исследование о факте происхождения верхоянских лошадей еще с палеозойской эры. Для этого ученые взяли пробы крови, а также перьев лошадей. У нас давно есть такое предположение, что здесь потомки лошадей, которые жили еще до пришествия сюда людей. Те лошади, которые пришли, они скрестились с теми, которые здесь раньше были. Мы делали уже верхоянских лошадей, но совсем немного, и пробы были старые уже старые. И сейчас очень интересно, вот как изменилось по сравнению с теми лошадьми, что сейчас появилось. Уникальный материал. Главное, лошади, это вот прямо праздник. Сегодня увидели таких лошадей. Это настоящее счастье для ученого. В офисах Центра «Мои документы» продолжается прием заявлений на комплексную услугу. Прием заявлений о предоставлении нескольких мер поддержки членов семей военнослужащих. Подробнее об этом сегодня нам расскажет ведущий юрисконсульт Центра «Мои документы» Нургуяна Захарова. Нургуяна, доброе утро. Доброе утро. Ну, давайте начнем с того, подробнее о мерах поддержки. Для каких категорий граждан не предоставляются, то есть военнослужащих? В настоящее время в республике действует несколько мер поддержки военнослужащим и членам их семей, начиная от единовременной материальной помощи в размере 200 тысяч, санаторно-курортное лечение родителям, приоритетное заключение договоров на целевое обучение, повышенные стипендии и иные меры поддержки. Ну, для начала давайте определимся, кто относится к категории получателей таких мер поддержки. Это военнослужащие, принимающие участие в специальной военной операции на территории Украины, Луганской и Донецкой республик и Херсонской области. И к таким категориям граждан относятся лица, которые были призваны на службу по мобилизации, лица, добровольно заключившие контракт на участие в специальной военной операции. Также лица, имеющие специальное военное звание полиции, лица Федеральной нацгвардии и также лица, которые заключили контракт на участие в специальной военной операции. А какие новые меры поддержки появились? Помимо тех, которые я озвучила, с 1 января 2024 года у нас в республике появилась новая мера поддержки, которая оказывается агентством субсидий. Это предоставление компенсации на уплату расходов на ремонт жилья в размере 50%. Такая субсидия, предоставляется военнослужащим и членам их семей на жилое помещение на территории Республики Саха-Якутия, конечно же, в котором военнослужащий и члены его семьи прописаны на постоянной основе. Можно тогда уточнить, кто относится к членам семьи военнослужащего?
А к членам семьи военнослужащего по общему правилу относятся родители, супруга, дети, усыновители, опекуны, попечители и также полнородные братья и сестры. Но здесь я хочу отметить, что значит, перечень тех лиц, которые могут быть отнесены к членам семьи, может разниться в зависимости от той или иной меры поддержки. Допустим, вот на компенсацию в размере 50% также помимо вот этих категорий граждан могут претендовать дедушки и бабушки военнослужащих, которые совместно с ним проживают. Ну, теперь понятно. Да. А куда нужно обратиться, чтобы получить данные поддержки? Значит, услуга, меры поддержки у нас оказываются на базе всех отделений в Республике Саха-Якутия нашего центра, да. Но помимо этого можно подать соответствующее заявление через региональный портал госуслуг Якутия. Также на региональном портале у нас есть удобный сервис паспорт забота, да, для военнослужащих, разработан специально. Там можно рассчитать, на какие меры поддержки может претендовать военнослужащий, либо члены его семьи в зависимости от их жизненной ситуации. И помимо этого, с 1 января 2023 года, извиняюсь, с 1 июня 2023 года в Якутске у нас открылся филиал Государственного фонда помощи членам семьи военнослужащего и самим военнослужащим «Защитники Отечества». Они сейчас на постоянной основе работают, значит, офис у них находится Аюнского 41/1, дом 8, да, и здесь, на базе Госфонда работают сотрудники, которые полную консультационную и методологическую помощь предоставляют военнослужащим, членам их семей, то есть сопровождают, психологическая помощь и так далее. Вот такие вот. Ну а каким образом можно записаться? То есть это нужно сделать через госуслуги, электронно или обязательно подходить? Значит, на базе МФЦ можно записаться как предварительно, так и в режиме, посредством живой очереди. В том случае, если вы записываетесь предварительно, это можно сделать на нашем сайте, у нас специальный сервис. Талоны в городе Якутске доступны на 7 календарных дней вперед, в районах на 5 календарных дней. Также записаться можно через наш региональный центр телефонного обслуживания по бесплатному номеру 8 800 122 16. И также, если, допустим, военнослужащий либо члены его семьи хотят подойти вживую, то можно обратиться к администратору для того, чтобы получить внеочередной талон. То есть приоритетно вызываются. Спасибо большое за подробную информацию. Я думаю, она обязательно пригодится нашим телезрителям. Да, а в продолжение этой темы мы с вами перенесемся в Нерюнгринский район, где на днях прошел концерт в поддержку участников специальной военной операции. В поселке Беркакит налажена работа по сбору благотворительных средств в поддержку участников СВО. Это уже 5-й благотворительный концерт, подготовленный творческими коллективами и исполнителями поселка. Они делают все возможное для того, чтобы мы победили. И приходя в отпуск, они стараются всегда посетить главу района, главу поселка, переговорить по тем проблемам, которые им необходимо, значит, для несения воинских операций. Концерт, как и всегда, получился трогательным и душевным. На глазах зрителей не раз выступали слезы. Также во время концерта прошла церемония награждения. У нас участники являются не только казаки, но и были вагнеры, ребят с Вагнера. Ребятки очень хорошо себя зарекомендовали в том плане, что они очень помогают нам в развитии казачества. И мы их наградили за участие в СВО. Это 2 человека у меня было. И 3-й человек у меня священник был, отец Евгений. Его я наградил. То есть у нас это давно было обговорено. Это наградил не я, а полк наградил. На данный момент в зоне специальной военной операции служат 18 бойцов из поселка Беркакит. Жители района и предприятия неизменно помогают им. Мы вот так все вместе куем нашу победу, чтобы наша Россия была независимым государством, сильным государством и единым. Поэтому насыщенный концерт, теплая атмосфера и приятно, конечно, наших бойцов, которые на территории СВО служат, защищают нашу страну. И, конечно, те, кто уже не вернутся никогда, мы живые должны помнить об этом, должны помнить наши дети об этом. Все вместе будем все делать для победы. Вырученные денежные средства от продажи билетов благотворительного концерта «Во имя мира на земле» пойдут на нужды участников СВО, а именно на закупку маскировочных сетей и материалов для их изготовления. Екатерина Павлова, Ирина Жданова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Всем доброго утра! А вы знали, что благодаря зарядке можно попасть в Книгу рекордов Гиннесса?
Так, в 2013 году в Чебоксарах прошла самая массовая зарядка со звездой. В качестве приглашенной звезды был Виктор Логинов, а по данным регистрации приняло участие 17 тысяч человек. Ну а прямо сейчас мы предлагаем вам присоединиться и прорепетировать. Вдруг у нас такое же мероприятие будет замечательное. Начинаем делать зарядку. Доброе утро! Сегодня у нас будет комплекс на пробуждение и расслабление мышц спины. Для этого комплекса не понадобится много времени и не понадобится никакого оборудования. Достаточно коврика для фитнеса. Если же у вас его нет, то вы можете использовать одеяло или домашний коврик, так, чтобы поверхность была не сильно твердой. Мы будем сейчас с вами отстраиваться в 4 нейтральные точки. Уводим кисть под плечо, ноги на ширине плеч. На вдохе мы будем с вами прогибаться. И на выдохе округлять спину. Так мы будем делать 3 повтора. Вдох и выдох. Работаем аккуратно, без рывков. В верхней точке разводим лопатки, подкручиваем таз, прижимаем живот и на вдохе прогибаемся, макушкой тянемся к копчику, взгляд прямо перед собой. Далее зафиксировались в положении круглой спины и уходим в небольшие перекаты в этом положении. Назад, мягко, до состояния натяжения поясничного отдела. И возвращаемся вперед в упор на кисть. Так мы делаем 3 раза. Плавно, без рывков. Таз подкручен, живот прижимаем глубоко. И на 4-й раз мы с вами уводим ягодицу на пятки. Живот укладываем в воздушный треугольник между бедер. И руками идем глубже и дальше вперед. Прижимаем лоб к коврику. Прижимаем локоть и прожимаем плечи. Дышим. Растягиваем мышцы спины. Далее скользим по коврику вперед. Вытягиваемся на вытянутые руки. Взгляд прямо перед собой. Прожимаем тазобедренный сустав вниз. Можем добавить небольшие пружинки. 3, 2, 1. И уходим назад. И снова растем вперед. И прожимаем. Спокойно, без рывков, на 3 счета. И возвращаемся назад. И будет 3-й выход. Вырастаем. И сейчас поднимаем себя на носочки. И также провисаем тазобедренным суставом вниз. Добавляем качельку влево и вправо. 3, 2, 1. Сейчас мы поднимаем себя за копчик вверх. Расставляем руки шире. И ставим стопу полностью на пятку. Тянем плечевой пояс как можно дальше назад. Работаем медленно, без рывков. Вы почувствуете приятное натяжение в области спины и задней поверхности бедра. У нижней точки стоп зафиксировались в этом положении как можно дольше, уводя себя глубже вниз. Расслабляемся, руками идем к ногам, собираем ножки вместе, уходим с круглой спиной вниз
Живот прижимаем к бедру и находимся в этом положении еще некоторое время для расслабления мышц спины. Далее начинаем подниматься вверх, позвонок за позвонком, и последний придет голова. Подъем плавный, без рывков. Выходим в верхнюю точку. Круговые движения плечами назад трижды. 2, 3. Ножки разводим шире и делаем 3 вдоха и выдоха. Вдох и выдох. И снова вдох и выдох. И будет третий благодарственный. Вдох, выдох. Собрали ножки и похвалили себя за проделанную работу. Но мы благодарим Александру. Кстати, Вероника, ты знаешь, что тренировки спортсменов теперь эффективными и безопасными делает искусственный интеллект. Вот российские разработчики создали стартап, позволяющий анализировать и мониторить движение человека с использованием искусственного интеллекта. Платформа функционирует на основе технологий компьютерного зрения. Но я скажу больше, житель Архангельска Аурум Кетунин вживил себе под кожу микрочипы, с помощью которых теперь открывает двери и оплачивает товары в магазине. Ему теперь не нужны ни ключи от дома, ни банковская карта. Эти задачи решают имплантированные в руки электронные чипы. Ну а как это было, узнаем в следующем сюжете. Не размачивать, не распаривать сам шов. На всякий случай глубокий вдох. Житель Архангельска Аурум Кетунян вживил себе под кожу микрочипы, с помощью которых теперь открывает двери и оплачивает товары в магазине. Ему теперь не нужны ни ключ от дома, ни банковская карта. Эти задачи решают имплантированные в руки электронные чипы. Первый имплант я сделал себе сам. Это была метка, RFID-метка, обычная, тестовая, пустая, никакая метка, просто посмотреть, как она приживается. После она была удалена, у меня на руке здесь 2 точки, она была удалена, поставленная RFID-метка рабочая, техническая, зашитая в биостекло. Второй чип тоже был в процессе проекта, это NFC-метка, которая задумывалась как кошелек криптовалют, как хранение паспортных данных, как визитка или как способ взаимодействовать с внешней электроникой, то есть открывать машину, закрывать машину, заводить машину, глушить машину, умный дом, открыть что-то, да, и так далее. И третий имплант, он был сделан после проекта. Это банковский имплант, он находится у меня здесь в руке. По его словам, операция проходила безболезненно, а процесс адаптации к инородному предмету в теле длился около 5 дней. Изначально Аурум целый месяц жил под руководством искусственного интеллекта, который контролировал его питание, тренировки и расписание на день. В один из дней он посоветовал ему установить под кожу чип, и мужчина согласился. Это 100% удобно, это 100% позитивно, и это прям на 1000000% удовлетворяет моим потребностям, да. Оплата рукой – классно. Дать какие-то свои контакты, прикладываешь просто к руке телефон, да, как самый простой пример. Прикладываешь к руке, сейчас он схватит метку, да, и он тебя отправляет на твою страничку. Сейчас Аурум продолжает активно работать с искусственным интеллектом и даже основал школу по обучению работе с нейросетями. Многие из его коллег в Архангельске также пополнили ряды чипированных исследователей. Ну, немножко страшновато, да? Как-то нет, ну не то, что страшновато. Это будущее, мне кажется, однозначно. Давно говорили о том, что будут чипы, и, в общем-то, это не удивляет уже. Что ну вот, если... кстати, нет, но действительно, есть такой хороший пример. Недавно человеку с ограниченными возможностями вживили чип, и он может управлять курсором мышки на экране только вот своими импульсами головного мозга. Но я тебе о чем говорю, что это будущее. И, в принципе, прогрессивное будущее просто вот немножко беспокоит вот эта визуальная составляющая, что чип сейчас как-то укрупненный, да? Да, да. Как шишка, да? Что шишка на руке, вот это, наверное, самой эстетики пока не хватает. Чтобы это все было, знаешь, как в фильмах, там, раз под кожу, и ничего не видно. Ничего да. нет. Но вообще так бывает, что повседневные и привычные мы уже не воспринимаем как нечто необыкновенное и феноменальное. Я сейчас не говорю даже о железных птицах, бороздящих небесное пространство над нами.
Да ты что, ты о самолетах вспомнил? Да, абсолютно верно. Да и вообще волшебные картины, которые есть у каждого дома, через которые можно посмотреть на весь мир, в том числе и нашу передачу. И ты знаешь, я сейчас думаю, я в книжку попала, или ты решил меня загадками с утра проверить? Ну как думаешь, что телевизор, это за картина? Да, это абсолютно телевизор, верно, абсолютно верно. Но есть еще один феномен, благодаря которому все это стало возможным. Это наш голос. И по факту это дар, позволяющий людям общаться, выражать свои чувства и эмоции, радовать красотой звучания и многое-многое другое. Сегодня отмечается Всемирный день голоса. Какое-то философское у Руслана сегодня настроение. Да. Ну, поздравляю вас, дорогие друзья, с Всемирным днем голоса. Ну, а мы посмотрим, какие даты событий сегодня еще значимые. На календаре 16 апреля. Сегодня отмечают Всемирный день голоса. По народному календарю Никита Водопол. Считалось, что в этот день просыпается от зимней спячки водяной. Крестьяне пытались его задобрить, угощали кто хлебом, кто кашей, кто куриными потрохами. Этот день в истории. В 1618 году в этот день врач Уильям Гарвей впервые изложил новый взгляд на систему кровообращения в организме человека. В 1797 году, 16 апреля, Павел I провозгласил указ об ограничении барщины. В 1934 году учреждено почетное звание Герой Советского Союза. А в 1945 году началась Берлинская наступательная операция советских войск. В этот день родились Павел Шиллинг, русский ученый, востоковед и изобретатель. Анатоль Франц, французский писатель, поэт, литературный критик, нобелевский лауреат. Чарли Чаплин, английский актер, кинорежиссер, сценарист и великий комик. Евгений Самойлов, советский актер театра и кино, народный артист Советского Союза. Бенедикт XVI, глава Римско-католической церкви, Папа Римский. В 1934 году родился Петр Васильев, кандидат сельскохозяйственных наук, заслуженный агроном ЯССР, лауреат Государственной премии имени Чиряева в области науки и техники, почетный гражданин Верхневилюйского улуса. Именины сегодня отмечает Никита. Но мы поздравляем всех именинников, тех, кто родился 16 апреля. Говорят, в этом весеннем месяце рождаются те, кто заражает всех своим энтузиазмом, здоровым азартом и упрямством. Они импульсивны и часто становятся лидерами в обществе. Начинаю жалеть, что я родилась не в апреле. Но не переживай, у тебя куча других достоинств, которых нет у овнов. Ну а если хочешь завоевать, как они, больше друзей или оказывать влияние на людей, то следующая рекомендация от Национальной библиотеки специально для тебя. Очень интересно. Всем салют! Меня зовут Эверстов Максим, я из медиацентра Национальной библиотеки. И сегодня я расскажу вам про замечательную книгу, просто классику Дейл Карнеги «Как выработать уверенность в себе и влиять на людей, выступая публично». Здесь еще две его книги. Я думаю, что человек, который занимается речью, человек, который занимается коммуникацией и бизнесом, не мог не слышать про Дейла Карнеги. Конечно же, он есть у нас в библиотеке, можно взять его и в Литрес. Эта книга, мне кажется, один из классических трудов о том, как устроен нетворкинг, о том, как работает бизнес, где ты общаешься с людьми, бизнес, где ты не то что вынужден, но ты в радость находишь себе новых коллег, находишь себе новых партнеров. И Дейл Карнеги сделал большое исследование в 30-е, 40-е годы. Он общался с миллионерами, он общался с теми, кто продвигает свой собственный бизнес, он общался со спикерами и такую формулу успеха вывел. Да? Я думаю, что для начала эта книга подходит. Почему-то очень многие люди сразу берут современных авторов по нетворкингу, и, конечно же, там нет какой-то базы. Здесь же почему много есть центров Дейла Карнеги, да? Почему спикеры и ораторы обязательно говорят, что одна из первых 10 книг, которые вы должны прочитать для того, чтобы лучше говорить, для того, чтобы лучше вести дела, да, это вот книги Дейла Карнеги. Здесь еще есть «Как завоевывать друзей и оказывать влияние на людей» и «Как перестать беспокоиться, начать жизнь». То есть это такие классические труды. Я думаю, что в свое время, когда я читал Дейла Карнеги, я готовился к конкурсу ораторов,
И не могу не отметить, насколько здесь просто, насколько здесь подкреплено фактами то, как становиться общительным человеком, лидером, как работать в нетворкинге и потихоньку идти к успеху в той области, в которой вы себя видите. Так что да, эту книгу я, безусловно, советую. И напомню, что она есть у нас в библиотеке. Дейл Карнеги «Как выработать уверенность в себе и влиять на людей, выступая публично». Ну, действительно, достаточно полезная информация, полезная книга. По-моему, она даже была популярна в 90-х годах. Надо сказать, что Максим актуально сказал, что это актуально и для бизнеса, и сейчас, и чтобы что-то менять в себе, искать новых коллег. Но удивляет то, что, да, действительно, исследования были проведены в 30-х, 40-х годах прошлого века, и до сих пор книга актуальна. Ну, социум, он сильно не меняется. К счастью, только мы увеличиваем скорость жизни. И, кстати, вот надо отметить, что именно весной хочется что-то изменить в себе, в окружении, завести новых друзей, завести новые знакомства, хобби, не знаю, может быть, деревья, которые распускаются, действуют на нас положительно, что рождение новой жизни, может, это благоухание природы, ну, хочется начать все заново. Ну, я действительно представляю, как сейчас хорошо в южных широтах, там уже распустились и цветы, и плодовые деревья. И, кстати, мы как раз подготовили для вас сюжет из Грузии, где можно полюбоваться цветением нектаринового дерева. На плантации нектаринов вблизи грузинского города Гурджаани период цветения. На фруктовых деревьях распускаются розовые цветы. По словам владельца плантации, он посвятил более 30 лет жизни выращиванию нектаринов. Это стало не только источником дохода, но и любимым делом. Когда ты ухаживаешь за деревом, и когда оно с молоду выращено тобой и твоим коллективом, ты все чувствуешь. За годы формируется любовь, так как дерево, растение, все чувствует, как и мы. Это бизнес, разумеется, но и хобби, любовь к моему делу. Мужчина отметил, что уход за деревьями и плодами требует кропотливости, пунктуальности и внимательности. Оно не позовет тебя: приди и вылечи меня. Это ты должен понять, когда оно нуждается в лечении и превентивном уходе до лечения. Площадь сада Михаила 10 гектаров. Он выращивает 2 сорта нектарина. На каждом дереве за сезон созревает от 70 до 100 килограмм персиков. Сейчас завершается период цветения, а созреют плоды в июле и августе. Ежегодно Гагиашвили собирает около 150 тонн урожая. Такая красивая плантация, но главное в любом деле, чтобы достичь результата, важны трудолюбие, настойчивость и вера в себя. Да, и в следующем нашем сюжете мы расскажем о жительнице Алекминска, которая разводит редких для разведения в Якутии пернатых павлинов. Об особенностях ухода и разведения мы расскажем далее. Потому что первый распуск уже будет здесь. Оксана Миклина 5-й год содержит этих южных пернатых. Суровая якутская зима для них период затишья. Однако с приходом весны они начнут издавать громкие крики, устраивать брачные игры и распускать красивейшие хвосты. Иногда мои соседи спрашивают, когда они летом сидят в павильоне, твои павлины женятся или разводятся. Иногда они скандалят между друг другом. Но к человеку абсолютно спокойная птица. Ну, просто красота. Именно их красота привлекла Оксану. А инициатором стал муж, который в свое время заказал яйца павлинов. Так получилось, что у нас ровно месяц между днями рождениями. Они привезли их в его день рождения, а вывелись они в мой день рождения. Сейчас в хозяйстве, кроме кур и другой живности, 5 особей этих южных птиц. В уходе неприхотливы, и все, что растет в огороде, идет им в корм. У них иммунитет, их здоровье даже лучше, чем у кур. Мало кто знает, что на Шри-Ланке, вот на родине, да, в ночное время температура бывает даже минус 20. Они все это прекрасно переживают, поэтому не надо особенного какого-то слишком ухода или тепла. В зимнем вольере только небольшое отопление, лишь бы вода в поильнике не замерзла, говорит хозяйка. Иногда я балую своих птиц, то есть отдаю им ягоды, какие-нибудь фрукты. Питомцы отвечают на заботу, несут яйца. Но не это главное, по мнению Оксаны. Хозяйство – это хорошо, и прибыль – это хорошо, но все-таки красоты хочется. Красота не только в вольере, но и дома.
Второй этаж дома занимает мини-оранжерея из декоративно-лиственных растений. Летела с Иркутска. И вот вы не поверите, себе на рубль даже ничего не купила. Но зато я везла целую коробку растений. Особая гордость в Вашингтоне. Древесное растение семейства пальмовых. Настоящая жемчужина растительного мира. В моем доме зимы не бывает. Вот так я вам скажу. Я зиму только ощущаю по сугробам на улице и по счетам за электричество. Живность и растения для трудолюбивой алюкминчанки – залог хорошего настроения и источник позитива в жизни. В будущем Оксана мечтает скрестить и получить новую породу павлинов – арлекин. Туяра Филиппова, Максим Капулов, Алекминск. Ну, трудно представить, что это Алекминск. Еще труднее представить, что это было зимой практически, потому что это, правда, цветение, это прекрасные растения. Да, в этом доме зимы точно не бывает. Ну а тему цветов продолжит наша постоянная рубрика «Говорим правильно». В последних выпусках ведущая рубрики Анна Шкатуляк рассказывает об этимологии, то есть происхождении названий некоторых цветов. Сегодня очередная цветочная история. Доброе утро, дорогие телезрители! Когда-то в русском языке появилось мужское имя Георгий, которое преобразовалось в народной речи в Егора. Но сегодня мы не будем говорить с вами о хитросплетениях усвоения иностранных слов или изменениях иноязычных имен, а поговорим с вами о названии цветка, который очень похож на имя Георгий, о георгине. Дело в том, что георгин стал называться георгином только с 1803 года, а до этого времени он носил название в честь ботаника Андреса Даля и назывался далия. А вот в русском языке прижилось другое название этого цветка – георгин, и оно связано с именем другого ученого Иоганна Готлиба Георгия. В России этот ученый известен под именем Иван Иванович Георгий. Это немецкий и российский ученый, он биолог, путешественник и естествоиспытатель. В России прижилось имя георгин, а вот в мире этот цветок известен как далия. Надо сказать, что существует и романтичная версия возникновения названия этого цветка. Оно связано с именем садовника Георгия. Согласно этой легенде, когда-то давным-давно георгины росли только в королевском дворце. Но благодаря садовнику по имени Георгий они вышли, что называется, в народ. Дело в том, что Георгий сначала подарил цветок своей невесте, а затем посадил его рядом с ее двором. Конечно, царю не понравилось это, и он заточил Георгия в тюрьме, где тот и погиб. Но цветок уже вырвался на свободу и полюбился людям. А свое название он получил в честь погибшего за его свободу садовника – Георгин. Давайте говорить правильно. Всего доброго! Но цветы мне всегда поднимают настроение, и ведущая у нас такая тоже, как цветок. Ну, еще, пожалуй, мне поднимают настроение танцы. Ну, это предсказуемо, ты же сама прекрасно танцуешь. Да, и все, что связано с танцами, стараюсь не пропускать. А в последнее время по выходным активно слежу за телепроектом «Танцуй» на нашем телеканале. Это очень интересно. Да. Напомним, что участниками интерактивного конкурса стали представители разных профессий. Всего в нем принимают участие 9 пар. В это воскресенье подвели итоги предыдущей недели по голосованию телезрителей за 2 пары, которые набрали наименьшее количество баллов от жюри. Кто покинул проект на этот раз и кого можно спасти на этой неделе, голосованием расскажет Дарья Короленкова. Участники, поздравляю вас с 3-м этапом нашего телепроекта «Танцуй». Каждое воскресенье на телеканале «Якутия-24» с 7 до 9 вечера можно посмотреть один из самых ярких проектов телеканала. На сцене собрались как и опытные участники, так и те, кто учится танцевать практически с нуля. Пары с каждым новым эфиром удивляют жюри своими новыми приобретенными навыками. Участники уже успели показать номера в бальном и народном жанре. Уже 3-ю неделю мы с ними, с участниками, очень все подружились, стали как одно целое, единой семьей. Каждое воскресенье волнуемся тоже вместе с ними,
долгуяш, беган. И Карабек Курдук мы каждый раз встречаемся, танцуем, ставим номера. И смотрите наш телепроект на Якутии 24. По итогам последнего выступления наименьшее количество голосов от телезрителей получила пара Александра Трофимова с хореографом Олесей Маливанник. Сейчас участники вовсю готовятся к следующим номерам. Организаторы поделились, что зрители увидят в следующих выпусках танцы в современном и сюжетном направлении. Как показал проект, каждая пара сильна в определенном жанре. Это связано с профилем работы каждого отдельного хореографа. Чем опытнее наставник, тем ему легче подготовить свою пару к очередному конкурсу. Проект мне дается очень комфортно, мне нравится. Мне вообще нравится любой движ. И я вообще этот конкурс не воспринимаю как какой-то глобальный конкурс, а какой-то этап жизненный, интересный, красивый. О том, кто же из оставшихся пар продолжит борьбу на проекте, решает итог зрительского голосования. Только телезрители могут спасти одну из двух пар, набравших наименьшее количество голосов от членов жюри. На этой неделе зрители могут спасти пары Валентины Татариновой и Аввакума Алексеева, или же Евгении Атласова и Ольги Гавриловой. Для этого необходимо отправить на короткий номер 5533 кодовое слово «Танцуй» через пробел номер любимой пары. Голосование будет длиться до пятницы. Дарья Короленкова, Илья Сыромятников, Якутск. Но мне всегда очень жалко прощаться с той или иной парой, потому что все по-своему интересные, у всех интересные номера. Ну, здорово, что, как правило, под итогом эфира мы все их потом в конце все равно увидим. Ну, вообще, действительно, даже само участие уже в таком подобном проекте — это большой шаг, и, я думаю, заслуживают победы абсолютно все. Ну все, беру на заметку. Раз ты почти согласился, значит, в следующем году будем тебя затаскивать в проект. Может, и я подшлифую свои танцевальные навыки. Не знаю, это, мне кажется, очень-очень сложно. Но об этом мы узнаем чуть позже. А прямо сейчас, дорогие друзья, делимся последними новостями. Мы продолжаем освещать самые заметные события. Доброе утро. В Якутии началась диспансеризация участников СВО. Ее можно пройти каждую субботу во всех медицинских организациях первичного звена. Также якутские врачи работают на новых территориях России. Врачами ведется амбулаторный прием травматологических пациентов. При необходимости экстренные пациенты консультируются круглосуточно в приемном отделении. Состав группы врачей будет меняться в зависимости от потребностей больницы. К слову, якутские медики оказывают не только практическую помощь пациентам, но и делятся своим опытом с коллегами. В Якутии продолжается работа по предоставлению мер социальной поддержки для участников спецоперации и их семьям. На сегодня получили возможность газифицировать свои жилые дома 97 семей. Особым спросом пользуется медицинская и социальная реабилитация. Мерами воспользовались 1500 участников СВО и членов их семей. Материальную помощь для выезда к месту лечения военнослужащего получили 260 семей. Кроме того, особое внимание уделяется занятости участников СВО. За трудоустройством и профпереобучением обратилось более 350 человек. Из них 95 направлены на профессиональное переобучение и 183 человека трудоустроены. Перечень расходов, связанных с газификацией жилого дома, входят расходы на строительство газопровода для ввода к жилому дому и приобретение необходимого оборудования, таких как газовый котел, газовая плита, счетчик, радиаторы, стальные и пластиковые трубы. Также в эту стоимость входит оплата услуг, установки и подключения оборудования, монтажа системы отопления. Предельный размер помощи составляет 150 тысяч рублей. Продолжается прием заявок для участия в конкурсе грантов главы Якутии. Так, с 15 апреля стартовала предварительная экспертиза проектов во всех ресурсных центрах республики, которая продлится до 22 апреля. В это время заявители смогут задать вопросы касательно своих проектов, а также представить их экспертам, чтобы в дальнейшем исправить выявленные ошибки. Всего в этом году документы принимаются по 16 направлениям. Общая сумма грантов составляет свыше 100 миллионов рублей. Чтобы принять участие в конкурсе, необходимо подать пакет документов через сайт grants.yakutia.click. Напомню, что подать свои заявки можно до 23 апреля.
Этот конкурс примечателен тем, что у нас впервые нет требования об отсутствии налоговой задолженности. Также в этом году у нас упрощены ряд форм подачи заявок, и на портале можно беспрепятственно их подать. Мы рассчитываем на то, что социально ориентированные проекты получат поддержку, и лучшие из лучших, как всегда, их успешно реализуют в течение года. По аналогии с прошлым годом я вам хочу сказать, что было подано 414 заявок всего, и из них 200 было подано в последний день. Более 50 человек в Горном районе получили предложение от работодателей на Всероссийской ярмарке трудоустройства «Работа России». Рабочие вакансии предоставили 13 организаций, а также такие промышленные предприятия, как «Колмар» и «Алмаза Анабара». На сегодняшний день в районе востребованы рабочие силы в таких сферах, как образование, ЖКХ, полиция, РЭС и частные предприятия. По итогам работы ярмарки 3 человека получили направление. Во время ярмарки мы проводим консультацию неработающим и ищущим работу молодых граждан. И на вахтовым методом на промышленные предприятия, как «Алмаза Анабара», как «Колмар», и еще «Эльго-Уголь». Ботанический сад СВФУ в Якутске открыл свои двери для ценителей экзотических орхидей. На ярмарке представлено около 180 растений. Это редкие особенные орхидеи, которые называются ванда. Эпифитные растения, что растут без субстрата. Орхидеи достаточно трудоемкие в уходе, но при определенной сноровке у себя дома можно создавать цветущие сады. Растения среднего размера можно приобрести на выставке ярмарки примерно за 2-3 тысячи рублей. Эфир телеканала продолжит программа «Утро Якутии». Оставайтесь с нами. Спасибо, Надежда. Но наступила весна, а это значит, что всем нам хочется насладиться долгожданными лучами солнца после долгой и холодной зимы. Но с этим стоит быть осторожнее, ведь с каждым днем солнце становится все активнее, а оно излучает не только тепло, но и ультрафиолетовые лучи, невидимые глазу. О том, как защитить кожу и в каком случае нужно обращаться к врачу, нам расскажет онкодерматолог, хирург Аина Никитина. Доброе утро. Аина, доброе утро. Доброе Расскажите, все-таки мы все уже готовы к пляжному сезону, готовим купальники, чтобы поехать на море. А насколько вообще вредно загорать? Ну, несомненно, ультрафиолетовое излучение, особенно ее длительное воздействие, она повреждает кожу, вызывает старение, также солнечные ожоги различной степени, что является, конечно же, высоким риском развития злокачественных опухолей кожи, такие как базально-клеточный рак, плоскоклеточный рак кожи и меланома кожи. Конечно, защита очень важна, это не зависит от пола и возраста. Это ношение закрытой одежды, это ношение головных уборов для защиты головы и лица, а также использование дополнительно солнцезащитных средств, это различные крема, лосьоны, спреи. И, конечно же, уменьшать количество времени на солнце, особенно с 11 до 16 часов, когда солнце, как говорится, на пике. А вот сейчас, да, весеннее солнце. Весеннее солнце, как оно? Все равно. Особенно сейчас очень, вот во всех приложениях есть, можно посмотреть именно ультрафиолетовый индекс, вот как раз, который показывает, насколько мощность солнечных лучей. И если оно больше 3, то, естественно, надо защищаться и вот все рекомендации выполнять. Чем сильнее, тем опаснее получается. Конечно, да. Но вот многие женщины используют SPF-защиту, да, крема. А вот чем-то отличается от кожи мужчин от кожи женщин? И можно ли посоветовать, допустим, охотники, да, вот сейчас весной поедут. Да. Нужно ли им брать крема солнцезащитные? Конечно. Одолжить у супруги. И жена говорит, ты куда собрался? Да, конечно, кожа мужчин немножко отличается от женщин. Она более толще и плотнее, но все равно нуждается в защите. Так что, да, я думаю, что пора и мужчинам приобрести солнцезащитные крема. Все, ты понял? Я понял. С собой. Скоро планировку там тоже понадобится. Так, а вот родинки. Насколько это показатель, что есть подозрение на онкологию? Как это понять? Насколько вредно при родинках загорать? Да, если у человека есть множество родинок, конечно, это повышает риск развития меланомы.
это самая опасная форма среди злокачественных опухолей кожи. Естественно, население должно быть информировано по поводу этого заболевания. И существует алгоритм, по которому работаем мы, врачи. Также этот алгоритм могут использовать сами люди в обычной жизни. Когда образование на коже, она меняет форму, меняет цвет, растет в размерах, начинает кровить. И это вот повод обратить внимание и посетить врача. А есть ли какие-то подозрительные родинки? У них есть какой-то определенный цвет? Или это нужно определить только в лабораторных условиях? Это определяет, во-первых, на приеме врач-дерматолог. У него есть специальная дерматоскоп. Это увеличивает 10-кратно, либо 20-кратно, в зависимости от мощности дерматоскопа. И благодаря этому можно увидеть, различить именно характер образования. Тем самым, если будут подозрения в отношении именно злокачественности, дерматолог уже направит к узкому специалисту, как онкодерматологу, который уже будет определять в дальнейшем, нужно ли будет провести более точные исследования, такие как гистология. Потому что даже иногда доброкачественные образования могут вызывать сомнения, но и дерматолог направляет к онкологу. Сразу не надо паниковать, потому что именно онколог проводит гистологическое исследование, тем самым определяет доброкачественный характер либо злокачественный характер данного образования. Ну а все-таки что самое подозрительное, на что стоит обратить внимание? Именно на увеличение размера или изменения какие-то? Это все в совокупности. Если вы замечаете, что образование у вас долгое время, около 10 лет, может 15 лет, но в последнее время она начинает расти, она начинает менять свой цвет, она начинает именно различные цвета, коричневые, темные, может даже розового цвета приобрести характер. Форму менять, то бишь она может быть плоская, потом начинает возвышаться над кожей. Это признаки... Это тоже звоночек, получается. Можно так сказать. Но вообще родинки — это родимое пятно. А оно в целом появляется с возрастом? Может, еще новые родинки появляются? Родинки — это общее понятие. Да. Для нас, для врачей, существуют различные наименования данных образований. Конечно, самыми подозрительными — это именно пигментные образования. Они могут возникать от рождения на протяжении всей жизни и, конечно же, до конца жизни. Так что при различных, при каждом возрасте нужно все-таки обращать внимание. А активное, не знаю, пользование соляриями, поездки на море, большое нахождение, долгое нахождение на солнце может повлиять на появление новых образований? Конечно, может. Так что как себя обезопасить тогда? Я, конечно, как врач-онкодерматолог не советую дополнительно принимать ультрафиолетовое излучение. Солярий тоже я не рекомендую. Но, конечно же, никто не отменял отдых. Так что главное защищаться правильно от солнца, пользоваться солнцезащитными средствами, также по инструкции, потому что это очень-очень важно. То есть это, получается, берете солнцезащитные крема, шляпы, да? Да. Как можно меньше находиться под прямыми солнечными лучами, но в период с 11 до 4. Это самое важное, да. А в Якутии насколько опасно находиться на солнце? То есть у нас же в какой период у нас самый опасный период именно года получается? Лето. То есть начиная с июня и по август лучше вообще не загорать. Действительно, да. Будем загорать зимой. Перестраховаться. Да, в общем, все равно наслаждаться солнцем, но в меру. А вообще мы говорим про родинки, да, то есть то, что они достаточно, могут развиться далее, да. Нельзя ли их просто взять и удалить? Как быть в этом случае? Да, существуют некоторые показания, при которых удаляются и доброкачественное образование. Это также, и даже доброкачественное образование могут увеличиться в размерах, также доставлять дискомфорт, именно ухудшать качество жизни. Конечно, при этом всегда советуем проконсультироваться у специалистов, у дерматологов, все-таки посмотреть именно характер опухоли, природу опухоли, не вызывает ли именно подозрения в отношении онкологии. Потому что, да, для онкологии существуют немножко более другие методы лечения, более радикальные. По сравнению, допустим, с другими видами рака, меланома, насколько она опасна? Она является вообще среди онкологических заболеваний, она является особо опасной формой.
Так что это- Ну, то есть это очень серьезно и нужно держать на контроль. Да. Но как часто нужно тогда обращаться к дерматологу? Раз в год? Там? Ну, профилактический осмотр я советую раз в год обязательно проходить, чтобы дерматолог посмотрел полностью кожный покров. Вот. И также заниматься именно самообследованием по алгоритму, вот, который мы также ранее обсуждали. То есть при любых изменениях нужно обращаться. Своевременно, да, обращаться к специалисту. Ну и, в принципе, и если есть потребность эстетического удаления, то это тоже возможно. Да? То есть тоже через дерматолога обращайтесь, и он Да, уже конечно. отправляет вас к хирургу. Ну, Аина, большое спасибо вам за то, что вы с такой полезной, интересной информацией пришли. Тем более сейчас действительно на весеннем солнце можно загореть и обгореть, наверное, даже. Поэтому, дорогие друзья, используйте средства солнечной защиты. Да? Обязательно. Долго не находитесь на солнце. Как я так понимаю, что загораем только рано утром и после 4 часов дня. Ну, в общем-то, как всегда и рекомендовали, да? По дороге на работу и с работы. Но также, дорогие мужчины, вам тоже порекомендовали, что для вас На это тоже охоту. так же страшно. Да, да. Я думаю, сейчас многие жены своим мужьям уже в рюкзачок положат солнцезащитный крем. Да, это Вот. не будет подозрительным. Да. Но незаметно время нашего утреннего эфира подошло к концу. Мы сегодня узнали много интересного, получили полезные советы от специалистов. Надеемся, и вам понравились наши гости, а сюжеты подняли вам настроение. Да, но я думаю, что мы зарядили вас на наступивший новый день. Если у вас есть темы для сюжетов, интересные гости, пишите к нам на телеграм-канал «Утро Якутии». Ну и не теряйте нас завтра. Завтра у нас профилактика до обеда, поэтому увидимся с вами уже в четверг. Ну, сразу говорим, что в четверг мы увидимся со мной, а Руслан у нас зато пообщается с гостями Да. в командировку. До новых встреч, пока!